Добрый день, дорогие мои зрители! Сегодня я хочу сделать обзор набирающей популярность маски, так называемая пылесос для лица. Она актуальна для всех возрастов, но особенно хорошо все, у кого жирная кожа, комбинированная кожа. Могу даже честно сказать, у всех, у кого кожа не очень ухоженная. Очень легкая маска, которую я немного интерпретировала под себя. И обязательно хочу сделать отзыв на нее и обратить внимание на то, что не все советы интернета для вас могут принести удовлетворительный результат. Поэтому отзыв мой честный, искренний, и я хочу с этой маской познакомить вас. Хочу сразу сказать, что, скорее всего, я ее не буду второй раз делать, потому что у меня есть более другие способы по уходу за кожей лица. Но маска, в общем-то, очень простая. Для этих целей используется обычный активированный уголь. Можно использовать эту маску как маска-скраб. Вы можете использовать или глину. Я вот использую хна бесцветное. Кстати говоря, о хне у меня снято уже видео. Но если вам интересно, я следующее видео еще раз сниму. Они как информационное, уже, конечно, без демонстрации. Обращаю внимание, что я на своем канале не демонстрирую свой внешний вид в период процедур. Ну, потому что даже мои близкие никогда не видят меня в таком виде. Ну, а тем более мой любимый зритель, тем более не увидит меня в таком виде. Итак, мы говорим о маске, которая называется пылесос для лица. Итак, надо взять всего лишь 2 таблетки активированного угля, растолочь, добавить совсем немного воды, чтобы получилась такая кашица. Конечно, можно разбавить на молоке, можно разбавить на любом кисломолочном продукте, но вода самая доступная и благоприятная. Дело в том, что эта маска, пылесос для кожи, сейчас является самым модным и популярным косметическим средством. Благодаря своей пористости уголь великолепно дезинфицирует кожу, абсорбирует вредные вещества. Выглядят продукты на его основе достаточно сложно, черные-причерные. Они выделяются на фоне остальных своим таким видом. И в конце видео вы увидите поры, которые становятся черного цвета после нанесения на кожу. Мы разбавляем водичкой в совсем маленьком количестве, чтобы только была такая черная кашица. Я интерпретировала это средство. Можно добавить сюда глину. Я добавила бесцветную хну, о ней я отдельно сниму видео. Размешала. И вот теперь этот ужас. Накладываем на кожу лица. Безусловно, для жирной кожи, для запущенной кожи, может быть, это и хороший ингредиент. Но для меня это средство, дорогие друзья, оказалось прежде всего некомфортно. Но вы должны обратить внимание, что если кожа больна, есть какие-то ранки, то она хорошо вытягивает грязь и заживление на коже. Древесный уголь делает кожу более пористым и более глубоко проникает, становится как губка и втягивает в себя все загрязнения. Средства с активированным углем, конечно, очищают поры и помогают бороться с акне, но вы прежде всего увидите состояние своего лица, поэтому для жирной проблемной кожи вы можете попробовать такие скрабы, которые действительно похожи будет как на черный сахар. И таким средством можно попробовать очистить свою кожу, но я использовала еще дополнительные средства после нанесения такого пылесоса на свое лицо. Подержав 10-15 минут, я захотела смыть эту маску. Но оказалось не все так просто. Я чувствовала, что моя кожа стала нежнее, бархатнее. Смывать достаточно сложно. Можно жидким мылом, гелем или просто хорошо распенить эту маску и смыть со своего лица. Итак, мой отзыв. Прежде всего, дорогие друзья, если вы не имеете возможность, забываете или вот просто вы не обращаете на это внимание, то, что вы не обращаетесь к косметологу или сами самостоятельно не делаете чистку лица, так называемый скраба, например, то такая маска с активированного угля прежде всего принесет вам очень большую проблему,
потому что это достаточно средство такое, что проникает в ваши поры и оставляет следы. У вас будут черные поры, если они у вас зашлакованы. Если вы не чистите свое лицо регулярно, и вид внешний вас очень сильно удивит. Поэтому после этой маски, которая называется пылесос для лица, вы должны уже следующую процедуру делать для того, такую, чтобы очистить эти поры. Да, действительно, после пылесоса для лица именно чистка лица, вот поры, которые у вас будут ярко выраженного черного цвета, вы будете знать, что здесь у вас зашлакована пора. Пора, которая чистая, она и останется после этой маски чистая. А так у вас пора будет просто черного цвета. И вы можете прийти в шок от того, что вы увидите. Вы не переживайте. Самый простой метод, если у вас в доме есть мужчина и есть пенка для бритья, вы можете ее взять, пенку для бритья, после этой маски хорошо опять наложить на лицо и сделать вот такие круговые мыльные движения. Можете немножечко добавить, по моему секрету, зубной пасты, любой белой, особенно если у вас есть лечебная зубная паста, смешать с небольшим количеством пены для бритья, сделать вот такие круговые движения по лицу, и вот именно вот эти черные точки очень легко уйдут с вашего лица, и вы можете чистыми руками или приспособление, если у вас есть ложечки, вот так вот очень аккуратно почистите поры, которые просто вы увидите, что у вас с лицом. То есть это, с одной стороны, очень большой минус, а с другой стороны, это очень большой плюс. Хочу обратить внимание, что такая же ситуация может быть и в период, когда вы пользуетесь грязью для лица. Ну, у меня есть такая фирма Табуканская грязь, они мне предоставляли в прошлом году на обзор эти средства. Это лечебные средства очень хорошего качества, но по результату, вот, конечно, грязи намного питательнее, намного омолаживающие, безусловно, но они тоже могут оставить черные поры, поэтому, чтобы вы были готовы к этому. Очень хорошо использовать даже вот такие вот мыло черный, как древесный уголь, как активированный уголь. Это тоже приносит нашей коже очень хороший результат. И, в общем-то, и лечебный, и целебный, и восстановительный. Ну вот сегодня такая маска пылесос для лица я озвучила для вашего внимания. Если вы меня спросите, буду ли я ей еще раз пользоваться, скажу честно, нет, я не буду ей пользоваться. Да, лицо становится бархатное, чистое очень, но ту процедуру, которую надо делать после этой маски, она меня огорчила. Если делать активированный уголь, например, 2-3 раза в месяц вместо скраба для лица, как отшелушивание старой кожи, может быть, активированный уголь очень хорошо оттягивает жидкость. Вот если у вас отек по лицу, вот так вот, как у меня, то он хорошо очень оттягивает. Чтобы не получить вот такую черную ситуацию на лице, черные точки, вы можете использовать похожее средство, которое называется энтерогель. Он практически дает такой же результат для лица в совсем небольшом таком количестве. Вы накладываете на лицо, и буквально через 3, максимум через 5 минут вы уже можете смывать энтерогель. Будет вытяжка токсинов, шлака выйти с лица, не будет черных точек, и вы получите результат намного лучше, чем использование активированного угля для кожи лица. Хотя еще раз хочу сказать, если вы хотите проверить качество своего лица, какие у вас поры, вы попробуйте для эксперимента маску пылесос для лица, и вы просто напишите мне свой отзыв. Спасибо, что вы были со мной, дорогие друзья. Надеюсь, канал «Домашний очаг с Мариной» для вас не только интересен, но и полезен. Подписывайтесь на мой канал, просматривайте плейлисты по тематикам: натуральный уход женщины возраста плюс, о здоровье для здоровья женщины возраста плюс и вашей семьи, нетрадиционная медицина, травы для вашего здоровья. Я думаю, для вас это будет очень интересно и познавательно.